Всем привет, с вами Игорь и компания System Studio. У нас на канале уже имеются ролики про семейство группы VAG, Audi, Volkswagen, но сегодня я хотел бы рассказать и затронуть тему про премиальную марку данного сегмента, а именно Porsche. И конкретно сегодня мы поработали и сделали Porsche Macan. На данном автомобиле мы сделали скрытый видеорегистратор, электронный выхлоп и, конечно же, хорошую аудиосистему. Начнем с мелочей. Это, например, видеорегистратор и электронный выхлоп. Видеорегистратор мы уже неоднократно ставили и показывали на канале. У нас много автомобилей с данной услугой. Конкретно здесь снимается штатная накладка, ставится точно такая же накладка, но с установленным видеорегистратором. Никаких видоизменений салона, никаких проводов, никаких мониторчиков и тому подобного ненужного в данном шикарном автомобиле. Все осталось как и было. Но зато у нас теперь есть видеофиксация движения, есть приложение, с помощью которого мы можем менять те или иные настройки, скачивать видеозаписи, которые у нас происходили во время движения. Все, что нужно. Еще одна доработка, которая абсолютно не видно, она есть и она достаточно громко работает. Это электронный выхлоп от компании Tor. Устройство находится за бампером. С помощью мобильного телефона мы можем изменять звук выхлопа, громкость, разные там есть стили, отстрелы и так далее. У компании Бешпехера есть подобный электронный выхлоп, и он ставится штатно на многие автомобили, в том числе Audi, Porsche и BMW. У Бешпехера стиль звука меняется через какую-то штатную кнопку, либо через мультимедийную систему, а у нас есть мобильное приложение, с помощью которого мы меняем тот или иной звук, громкость, разные приколюхи. Вот так легким движением руки Автомобиль превращается в вагончик с мороженым. Еще одна приятная мелочь, которая появилась в данном автомобиле, это доводчики дверей. Штатный замок снимается и ставится абсолютно такой же, аналогичный, но с мотором. И теперь у нас не нужно хлопать дверью. С мелочами мы разобрались, и теперь самое интересное, самое вкусное – это звук. Клиент не сразу пришел к этому, то есть, когда он приобрел автомобиль, он катался, ездил, ему вроде бы нравилось, вроде бы не нравилось, он катался, слушал, пытался убедить себя в том, что ему данный звук нравится, но мы все же понимаем, что если изначально был какой-то звоночек, рано или поздно мы придем к тому, что мы займемся этим вопросом и уйдем от стадии отрицания к стадии принятия. Но так здесь и произошло. Покатался клиент пару месяцев, наверное, и в итоге заехал к нам и говорит: давайте что-то делать. Мне не нравится. Как сделать в данном автомобиле хороший звук? Естественно, головное устройство мы снять и поменять на какое-то альтернативное никак не можем. Здесь это невозможно. Поэтому пришлось работать с ним, как и большинство автомобилей. Но здесь она достаточно интересная. То есть у клиента комплектация самая простая, базовая. В данном автомобиле есть комплектация с базе и бурмистром. Закодировали ее, сделали некий апгрейд, закодировали ее на более высокую комплектацию, и тем самым мы смогли снять цифровой источник звука с него. То есть изначально магнитола выдавала аналоговый звук на все динамики через свой маленький усилитель, который размером со спичный коробок. А мы все это дело поменяли программно и вытащили из него цифровой источник в виде мост-шины. Подключили мост-шину и подключили к ней эмулятор штатного усилителя. То есть у нас же в данном автомобиле не будет усилителя базе либо бурмистра, поэтому ставится определенный модуль, который машину обманывает и выдает нам чистый цифровой сигнал в формате TOSLINK. Этот аудиосигнал у нас не искаженный, чистый, красивый, поступает в процессорный усилитель. Изначально думали поставить Helix, потом передумали на Resolute. Почему же мы выбрали Resolute? Да все просто. Resolute имеет 8 каналов хорошего усиления с хорошим, приятным, красивым звуком. В отличие от Helix, он тоже прекрасный, но там 6 каналов усиления, пришлось бы докупать еще и двухканальный усилитель, все это куда-то размещать, а у нас задача была сделать абсолютно все скрыто, без каких-либо видоизменений. А 8-канальный процессорный усилитель нам позволяет подключить трехполосный фронт и доподключить тыл. То есть у нас 6 каналов идет на фронт и 2 на тыл. Тыл остался штатный, фронт мы поменяли на новых динамики от компании Digon.
Для того, чтобы подключить физически, точнее установить новые динамики в данный автомобиль, пришлось для каждого динамика печатать новые переходные какие-то площадки. Для мидбаса, для среднечастотного динамика и для твиттера. Все это нам помог сделать наш 3D-принтер. Были спроектированы специальные чертежи под конкретный динамик, под конкретные посадочные места. И все было прикручено на штатные какие-то закладные, винты и так далее. И также для того, чтобы подключить наши новые динамики, которые находятся в двери, дабы сохранить целостность заводской фишки, были обжаты новые пины и вставлены в свободные отсеки, которые есть в данном разъеме. Тем самым у нас штатный разъем остался целый и невредимый. То есть он у нас снимается, надевается. Никаких прям проблем при обслуживании автомобиля, если он попадет там какой-то кузовной ремонт, либо слесарный, надо будет дверь снимать, ни у кого никаких вопросов не возникнет. Просто многие делают следующим образом. Берут эту фишку и для того, чтобы провести провода в дверь, делают там распил и заводят новый провод акустический для динамика без разрыва. Да, это типа там аудиофильски, все супер круто. Но давайте по чесноку, никто это никогда не заметит. Разрыв был или не был. Не было ни единого разрыва! И это, опять же, не та система. Это не high-end проект, где это нужно сделать. То есть, когда проект там соревновательного сложного уровня, там, соглашусь, там это нужно, там это необходимо сделать. Но там и провод, за 1 метр провода приходится отдавать несколько тысяч рублей, а то и десятков тысяч. Здесь же у нас просто хороший гражданский проект. И здесь все эти заморочки, они нафиг ни нам, ни клиенту, ни тому, кто будет обслуживать потом и коснется этот автомобиль, не нужны. Как изначально от нас клиент требовал, чтобы салон и багажник был без каких-либо видоизменений, никаких коробов, подиумов и так далее. Как была машина с завода, чтобы так она и осталась. Сказано, сделано. В багажнике у нас расположились 2 усилителя под штатной накладкой, а именно процессорный 8-канальный Resolute и одноканальный моноблок от компании JBL. Они у нас находятся сбоку от докатки. Они никак не помешают здесь расположить какой-то хлам, инструменты и что-либо, какие-то личные вещи. И также у нас здесь располагается в крыле за штатной обшивкой сабвуферный короб вместе с динамиком. Динамик у нас фокал. А фокал Performance не плоский, а полноразмерный, потому что полноразмерный гораздо интереснее играет. И моноблок от JBL за глаза хватает, чтобы взаимодействовать друг с другом и насладиться всей глубиной фокаловского баса. А саму накладку мы не трогали. Сделали здесь защитную сетку гриль. А сам материал, карпет, остался стоковый, без каких-либо перетяжек и так далее. Потому что подобрать точно такой же материал было бы крайне тяжело, и мы не стали это делать. Поэтому очень такая тонкая, кропотливая работа была, чтобы у нас сохранить всю эту заводскую обшивку. Ну, даже это не обшивка, а небольшой карман, но тем не менее, чтобы он никак не отделялся ни по оттенку, ни по фактуре. При изготовлении короба у нас удалось набрать 20 литров. Это идеальный объем для данного динамика, чтобы был плотный, глубокий, мясистый бас. Из-за видимых изменений у нас только сетка-гриль для защиты динамика от каких-либо механических повреждений. Что, Игорь, это все? Нет, а как же прослушать систему? Оставил на десерт. Садись. Could you believe when it seems that you're glad with what you do? Gives you courage to carry on.
When I look across the room, a million men. Теперь не влом и в пробках постоять. Ну, это реально красиво. Красиво поет. Много слышно разных инструментов. Те, которые раньше клиент, скорее всего, на штатной системе он не слышал. Здесь это он услышит. В заключение я хотел бы сказать и подытожить один вопрос. Делать аудиосистему, усовершенствовать или нет? Конечно, делать. А несмотря на то, что автомобиль дорогой, премиальный, любой автомобиль можно сделать лучше. Если у вас есть желание и потребность этого, звоните, обращайтесь. У нас есть огромный опыт и желание делать яркие, интересные проекты в дорогих машинах и в очень дорогих. С вами был Игорь, компания System Studio. Всем хорошего звука, всем пока.